Я хочу сказать, что на протяжении шести лет я страдала такой, таким заболеванием кожи, как псориаз. Кто-то знаком с этим заболеванием. Это очень неприятное заболевание, особенно для молодой девушки, которая, ну, у меня был дискомфорт, я не могла летом открыть ну, открытую одежду носить, и это очень дискомфортно. И врачи, я, ну, врачи прописывали много медикаментов. И на одну. Оно проходило, но потом опять возвращалось, и последний врач мне сказал, просто раз, ну, сказал, что ну, не переживайте, девушка, правильно питайтесь. Ну, то есть он мне сказал, что я ничем вам помочь не могу. И я смирилась с этим заболеванием, ну, я сказала себе, что нужно жить дальше, если ничего нельзя сделать, мы будем жить дальше. И в мае месяце мне друзья из Германии привезли амбратос, и я начала употреблять. И я я уже смирилась с тем, что оно неизлечимо. И через три недели приема я обнаружила, что пятна, которые у меня были, они прошли. Они просто исчезли. Я рекомендую всем вам попробовать этот продукт, и это то, что поможет нам, нашим родным, нашим близким.